Вашему вниманию самые яркие выражения сегодняшнего времени. Они звучат как в транспорте, так и в университетах. Ясь – рыба моей мечты. Пацаны, вообще, ребята, умейте, могете. Очки надо. Повар спрашивает у повара. Повар, а какая у тебя профессия? Ясь! Алла лошенька. Лень в парке «Макинтош» твое время пришло я заснял я заснял адвокат адвокат пацаны, пацаны вообще ребята умеете подушку, ребята моете! лома меня полностью я спортсмен yes. Валера твое время пришло пацаны вообще ребята умеете хочешь я вам расскажу как лев рычит если ты до сих пор не знаешь, что такое язь и почему это рыба мечты, то ты Валера. Почему Валера? Почему не Вася, Петя, Федя или какая-то Гертруда? Откуда столько непонятных слов? Интернет-культура заняла весомую часть нашей повседневности. Еще пару десятилетий назад человечество цитировало книги и киноленты. Но сегодня цитат заполнена различными демотиваторами, приколами и прочими статусами. Они огромной лентой томятся в новостях наших социальных сетей. Мы заряжаемся позитивными вибрациями, темами для последующих разговоров и порой хорошим жизненным юмором. Появившись как грибы после дождя, картинки с черной рамкой и емкой фразой завоевали наши сердца. Демотиваторы – это наглядное проявление краткости сестры таланта. Где еще можно? Короткую характеристику глобальных явлений. Такие псевдоплакаты это наглядное проявление свободного общества или стремления к таковому, поскольку это способ выражения без всякой модерации и контроля. Особенностью сетевой культуры является и свобода выбора. Ты сам выбираешь, что нужно, нравится, хочется именно тебе. Мамы, папы, бабушки не навязывают тебе ортодоксальные, но неправильные для сегодняшнего человека нормы. Такие Побуждает мозг думать. И чаще всего это выливается в твой собственный статус, призванный для того, чтобы показать, что ты чувствуешь в данный момент, что тебя волнует, какие эмоции наполняет. У особо запущенных индивидуумов проблеск заканчивается стабильным копированием чьих-то светлых мыслей. Но воплощение наших дум часто выливается и в создании аматорского видео. Общество куда больше это обсуждает, нежели полнометражные бюджетные фильмы такие видяхи собирают миллионы просмотров на видеосервисах, а те, кто не понимает, о чем речь, делают покерфейс. Незнание этого термина – это еще один стимул заглянуть в онлайн-энциклопедию, откуда черпает свои знания сотни миллионов людей. Описывая такой радужно-приторный интернет, не стоит забывать и о его темной стороне. Открывая новые забавные ссылки, можно загрузить вирус на компьютер, и без хорошей защиты вся ценная информация, как Собственно, как и детская ранимая психика, которая без родительского контроля, узнаешь, что такое порноиндустрия и насилие. Но как бы там ни было, интернет имеет больше плюсов, нежели минусов. Так что, если ваш внук бегает по квартире с криками «Ясь!», не спешите называть его сатанистом и обвинять в этом его не всегда опытных родителей. Он всего лишь стал частью большой глобальной интернет-культуры.